У нас на прямому зв'язку президент Арсеналу Вадим Зинович Рабінович Вадим Зинович. Ми вас вітаємо. Ви дуже переживали в кінці. Вже які відчуття у вас зараз? від цього результату? Ви знаєте, я три кілограма потеряв на цьому матчі? Вот а зараз у мене. Uh, как сказать, чувство глубокого удовлетворения. Не глубокого, а чуть-чуть глубокого. Есть какие-то нюансы, а так глубокого. Водим Зинович, арсенал взагалі стартував дуже впевнено. Нічия з Дніпром, перемоги виїзні зараз нічия з шахтарем. Достатньо непростий календар, але команда набрала велику кількість очок. Які зараз задачі будуть ставитися? Знаєте, я б иначе поставив цей вопрос. Я считаю, что команда потеряла 2 очка в матче з Дніпром Команда потеряла 2 очка в матчі з Ильичевцем. Нічого радостного в цьому старті нет. Великолепний матч сьогодні зіграли з шахтером. Я думаю, что у нас еще впереди два матча. Сейчас ворсилось с Динамо, забегать не будем, но что игру показывают ребята, какую я очень доволен и доволен, что вот как реагировали зрители, они видели, я видел, как люди зажигались. Вот если такой футбол будет в Киеве, здесь будут заполнены трибуны. Вот я знаю, что пришел пришел Леонид Кучук учел в команду самі, майже меньше тесными футболисты, ну так. буквально несколько новая игровых и команда заграла по новому. За рахунок чего? Вот вы все-таки в среде не ну, вы знаете, я думаю, что, во-первых, и игроки поменялись, конечно. А с другой стороны, ну, каждый тренер это свое, и Кучук, он как бы внес такую энергетику в команду. Мы имеем совершенно другой арсенал. Я сейчас был в раздевалке, поздравил ребят, я видел их глаза, они бы еще вышли на один тайм играть. То есть, я думаю, что мы должны ставить перед собой хорошие такие, знаете, правильные задачи, не забегая вперед и не разрывая себя. Но все же, я думаю, что Арсенал способен на многое, и сегодняшний матч для меня это действительно, вот как бы, сердце мое было на поле. Молодцы, ребята. Премиальные были подвешены? В три раза. Владимир Зиновьевич, еще одно питание. Был суперечный эпизод, вы уже бурхливо на него реагировали, мы видели это по телебачению, когда... Прорывался кубахидзе и упал в штрафном майданчику. Вы сидели поруч с куліною? Вы с ним обговорювали этот эпизод? Вы знаете, мы с ним договорились, что то, что я с ним разговариваю на трибуне, я не буду передавать телевидению. Мы договорились завтра с ним встретиться. Я его попросил сначала прокомментировать эпизод, потом он попросил меня завтра прийти спокойно. Это правильно надо, чтобы ушли эмоции. Меня как раз еще, кроме Кабахидзе, меня больше задело вот абсолютно два удара Фернандиньи локтями, когда два наших, я сейчас зашел в раздевалку, будут зашивать губы у людей и все кто сидели и все кто видели сказали что надо было давать но это футбол опять же это все остается остается на... Всегда на... Остается только счет на табло. Вот сегодняшний счет на табло по-божески было. Знаете, вот я не знаю, как еще правильно искать. По-божески. Вот играли, играли. Я видел, что будет гол. Не могло его не быть. Понимаете? Вот я считаю все по-божески. Мы вам очень благодарны. Мы вас еще раз приветствуем. Продолжаем вам. Ну, желаем вам, чтобы вы насладились этой победой, как можно больше. Всего, все вам наилучшего. И наилучшее, чтобы вы дошли до той мети, которую вы поставили перед командой. Дякую очень. Дуже благодарны дуже вам.